и сегодня у нас продолжается видеообзор на Майнкрафт. Так, все, всякие формальности я и пропустим. тут с нами? Со мной Никита Лёня. И, в, в, в общем, тут тем же сатам, короче, и погнали дальше. Так. Да, сейчас я тебе дам все дерево. Лёнь, тебе меч. меч. Погнали за мной, я тебе шарты покажу. Все, я ему отдаю все дерево. Который идет ко мне все. На, все, я тебе дал. Ох, кровать еще одна. Ну, окей. кого есть кровать, народ? Не у меня, у меня нет. Ладно, я пошел. Никита, у тебя в луте есть кровать? Нет. Пока okay, краще три. Так, Ах, так, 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 так. Опа, ночь. Как я вовремя их скрасил. Короче, спальное место будет у нас тут. Один. Через плот. Натя, стекло все. Все, народ, спать быстро. Отбой. окей. Okay. Иди, ложись спать. А, я здесь. Завис... Вообще-то посередине ты, а я с этой стороны должен. Ты забыл? ду ду Только что-то я лечь не могу. Подожди. кровать, чтобы я Э, ты, наркоман, да, верни мне кровать. Ложись уже. На переднюю. Ты не сдуваешься? Наконец-то. Ну, никак не можем. Не спится нам. Стой, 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 Кирилл, на, вот, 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 вот тебе. Не, я пока спаунпоинт не буду ставить, вдруг еще еле понадобится. Да, понадобится. Так, так. А, зомби сдох. Ха-ха-ха, еще что-нибудь по-аспальски, короче. Чик-чик-чик. Идите лес, я дом построю. Желательно песочка еще. Так, И камень. Да, кстати, нам уголь просто нужен. Мне в шахте. у я зашел. Так, дай мне это, четыре дерева, пожалуйста. Мне просто надо палки сделать и кирку себе. Я тебе пять дерева. Пошел в жопу, ничего не дал. Еврейская натура. Я говорил в первой части. Вот а. Так вот. А, <свист> сейчас вторая у тебя, а у меня уже третья. Да, в народ. Вон сколько песка. Опа, дерево не забрали, забрать, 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 забрать. А тут у стекла нет. Так. Ну, например, потому что я еще не успел его сделать. О, у меня, короче, четыре доски, вроде бы дубовые. Короче, mm -hmm. ну, я заеду, я с... пошел. Нафига, ну, у меня 11 хавки, сейчас я ее после стекла начну жарить. Окей. Okay. А я пока пойду копать за углем там и тяжелее не за алмазом, мне скажет, что он уже... Сош... Так, тихо-тихо, мне самое сейчас главное, это скрафтить дверь, чтобы ночью к нам не залезли. Окей. Okay. Ну, потом я смогу еще и ночью работать. Не, ну первая количество. серия просто кошерная получилась. Кошерная, значит кошерная, братья, ебтя. Наверное, на назову первую серию Ночная битва, что ли. А, не, это же вторая уже была, Ночная битва. А первая какой-нибудь неудачный случай. Так. Сколько тут угля, а еще кто Ты нашел Да. Дай мне, я сделаю вакиланом. Я сам сделаю. Ну, я дам этому, Кирилл. У меня уже почти второй уровень. А у меня был когда-то девятый. Но я умер один так раз. И все, и все, как пошло. Ну, ребят, не смотрите на мой блог. меня же самому, блин, просто что... ну, вот, Ну, вот это... Ну, то, что у меня сейчас на ну, мне одето, это, это просто все. Убери а этот под... колод, а то он сломается и все. А, да, кстати, надо будет убрать его. Судочек. Да, кстати, у нас сейчас судочки. Да, будет свет. Я каждому сейчас, короче, по судочку настрою, значит. По два сундучка лучше. Mm -hmm. Давай, копай. Ты эту левую, я правую. О, кремень. Странно, почему-то я... Ладно. Кстати, если я... копать какой-то, тему тебя будет кремень. А он не, р... он просто мне, меня... он как угодно может быть. Без разницы вообще. Попробуй я, поставить я, факел. Я сундучку возле вашей кровати поставил. И, короче, туда весь кинем свой лут, то есть... Дай один факел, дай один факел. Один. Если будет гравий, если что, я его поставлю. У меня уже второй уровень нет. А я только дома сижу. Ладно, да, бывай. Так, сколько там железа? Ты дай, там копать. Ага, дай мне все железо, Ой, сейчас железо, я всем народ. поделю посылку. песка не хватит. Давай железо. Дай тебе все факелы. Дай железо, нет. я тебе это поделю все, всем попробую. А у меня картошечка есть, я ее скушаю. Сейчас я угля добуду. И фига она не восстановила почти Кирилл, ты мне меня, я тебе железно... Потому, так. Что, короче, да. все поровну подели, если 6, да, каждому да, по 2. Да, по кирке если будет 6, каждому по 2, ему 2, тебе 2, и мне 2, чтобы все а честно. Мне нахрена, я дома сижу, устрою. Хотя да. Же, Значит, переплачу. пока нам по 3. Сейчас я еще, да, Ой, потрясаю. вам повезло, у меня, короче, 13 булочек, сейчас еще одну печку заглашу. А что нам тут повезло сразу? Ну Потому что у меня сейчас как-то стекло такое плавится. Надо будет несколько печек сделать. у меня только четыре доски да. Э, Кто-нибудь сделает и каменные кирки не сломалось еще, сломалась? Да. Сломался? Да, это меня. Я нам кирки сделаю. Так. Ой, ребят, извиняюсь, за то, что Никита лагает. Да, вот это видно, конечно. А мы копаемся в шахте, никакой нормальной шахты не можем найти. Вот это очень плохо. Я, хочу Стоп, я думаю, сделаем дом в один этаж. Мне кажется, нормально будет. Ну да. А у меня, короче, один стрел, вот этот вот сундук, который возле верстака, это общий сундук. То есть туда все. То, что возле наших кровати, то есть по правую сторону, как на них смотреть, это персональные сундуки. То есть мы ну, не заходим. О, живеток. Да. Подай не меня. Что? Я кирию underground. Или как то там, я у него. Ну, как меня? А, ты был... Ща, так начинается. ту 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 Ч ⁇ железные кирки надо было? Да. Стой, я не тапы меня. Я уже тэпну. Кирилл, дай мне меня к себе. Я сейчас нам железные кирки принесу. Короче, давай кирки для Лен, тэпай меня к себе. Стой, Слушай, что, что, я вам еще лопату скрафчу на старт. Сейчас. Не тэпай, не тэпай. Да нафига на лопат? Пригодится, знаешь? Да, пригодится. Да. Все, тэпай. На, тебе да, два так, железа. Он. У меня два и у тебя два. Вот, видишь, вон там. Все Вот и железная кирка. Лопату же? а я, пожалуйста, у себя оставлю. На, тебе два шоу. железа как переплавишь, свой сундук положи персональный, как бы. Персональный у меня народ все пипец, песка нету. А тут совсем чуть-чуть осталось по стеклу. Пойду буду 10 стекла. Ой, песка. Есть факелы. Факелы, вот? что ты сказал? Факелы. Да, есть у меня еще 7 минут. Нам надо найти. Я весь уголь в печке засуну. Лава. Где? Во, вау, тут редстоун. Слушай, это отлично. Не, не, я, я видел, как я прыгал. Да Конечно, редстоун не. Это... Изумрудики, изумрудики, обожаю. Но Хотя зачем мне изумрудики? Я не житель какой-то носатый. Но все равно изумрудик круто. Изумрудные блоки будем делать. О, о, все, шесть. Нам надо ведро, это точно. Все, шесть жареной свинины есть, то есть хавку восстановить. Короче, потом Ох. это все затопим водой. О, так тут можно все закрыть. Слушай, смотри. Оп, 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 оп. Тут в один блок всего-то, а потом откопаем и будем дальше копать шахту. Лёнь, ты там это... Что? Первую часть, можешь склеишь? Ты вы... вы же её уже выложила или нет? Не, вот только печально, что я не умею этого делать. А, ладно. Если научу, что может быть. Да, хорошо, я тебе потом объясню, как касается видео. Я хочу просто и ускорять, и а то, что... Хочу какой-нибудь монтаж, это... В начале видео еще какую-нибудь... Да ладно, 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 я тебе научу. Ну, какие ручьи наследство? О, тогда можно будет... Э -э потайную построить. А зачем она нам? Все равно же по видео все можно увидеть. Да нет, чисто чтобы это, там, бомбануло дом сильно, я бы, типа, залез, взял. Там порталы поставить, чтобы не ора... ну не жужжали, а, а то меня это а. бесит, как будто звук такой присасывания, я бы, Так, Ну все, мы почти всю лаву уничтожили. Алмазы! Алмазы, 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 алмазы. О, это хорошо. Это Один алмаз. Два алмаза. алмаза. Два алмаза, шикарно. Я Ш... что... А надо три, надо три алмаза. Угу. Я да. свою положу в свой сундук персонал. Хотя можно и меч меньше сделать, вот это а будет сейчас в самый раз защищаться по ночам. Ну не, я... лучше сначала кирку, кирку всегда первым делом в майне. Это же закон майна. Всегда надо кирку первым делом. А в данном Так, все, я пошел, короче, второй этаж строить. Так, теперь выкапываем так, это все вот сюда сложим. Скоро будем продолжать эту копать шапку. Скоро, скоро ночь, давайте заканчивать. Угу. Ага. Да. Я, я на потолке нашел поставь алмаз. Дела, поставь, дела. Народ, да. я строю крышу такую. Сейчас, ну, не видел, короче, как у нас в прошлом доме. Ага. Угу. И сюда файл поставь, да нет там не все нормально видно Но вот. так тут же отлично видно Что? короче да. уб... надо выбираться нам уже темнеет да прилично причем все нарос скоро ночь уже лом uh -huh. выходит пипец два алмаза найти это вообще офигенно слышишь на, на иди иди, иди ляжь, в третий кровать. в третий в третий у меня в третьей в не, Лёнь, просто первую серию подпишешь э, по частям. Да, ребят, Ну может склеить, ты ж меня научишь, я склею просто и будет одно. Ну, да, мы решили просто сразу начать, начинать записывать не это, не ждать ничего. Угу. Не ждать Мамы господи. Так, ща народ. А какой давай. мой сундук? Центральный сундук мой. Выбирайте свои кровати, я потом таблички пишу. Вот постам. мой сундук, вот мой сундук. Так, окей. Так, я уложу все, что это Так, переправлю. Э, кто, мясо забрал, народ? Я сундук положу. Э, я железо положу, так, свое. Какой сундук положу? Так, тут два моих железа. Окей. Okay. Так, народ, я скушу пару штук, потому что хапкой только три осталось. Окей. Okay. Так, все, я поел, уложу вообще. Так, что там у вас? Железо. Ой, блин, не все положил. Железо, Блин, вы дурачки, короче, закончилось то, что вы ставили. Так, 19. Так, где Лучше... мои два железа? О, золото, золото, отлично, сможем починить гурдак. Ну, или штаньки мы сделаем, чтобы защищаться хоть как-нибудь. Угу. Ай-яй-яй, Леня, как, как нехорошо, алмазы-то. Лучше бы ты это вот это вот все положил, короче, в общество, так как это Ага специально там поставил сундук для рута. Вот вот. Ну, ладно, все, ложимся, короче. Сейчас я покушаю, мне очень вкусно. Так, давайте быстрее, не будем задерживать видео. Тебе надо. Опа, пауза. Ложись. Ага, ложись. Никита, <звук> Окей, окей, окей. Так, так все, пиццу, надо сказать. А, эндер, эндер, а! Да не бойся, просто не посмотри на него и ничего, ничего не снимет. Ребят, я в кровати застрял. Тихо, тихо, тихо. Тих, тих. Ребят, ребят, я на паузу ставлю. Вы не против. Окей, я буду еще продолжать. Я в шахту снова пошел. Так, все, я на секундочку просто знаю, у меня небольшой баг был. А, окей. Так, стоп, откуда у меня? Я свой кровать сломал. Убейте Эндера, ребят, серьезно, он меня бесит. Я ж у, строю. А я уже в шахте начал продолжать. Ну, там где-то там. Ладно, потом. Сидит. Причем жемчуг, жемчуг мне лично пригодится, потому что вечно лазит на крышу. Отойди, пожалуйста. А где лопата? А моя лопата где? Бедрок? Так быстро? Серьезно? Мы уже до бедрока докопались? Эээ, Эээ, эндер Ладно, давай куда-нибудь туда. Я, я туда буду копаться, а ты в другую сторону. какую? -нибудь. В, в разные стороны. На тебе два факела, у меня тоже останется два факела. Чешуйница? Ты сломал чешуйницу? Чешу. Еще одна. Не копай в ту сторону. О, господи, еще одни. Еще три. Еще четыре. Ай, Беги, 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 беги. Я сказал, беги. А, чешуйница. Меня сейчас убьет. Боже мой. Не копай в ту сторону. Ну, там должен пойти дальше какой-нибудь быть. Господи, ты чешуйницу вызвал. Короче, ко мне тп и бери свой шмат. И капают... Их было 5, они жестко упасли, а еще я один раз нечаянно ударил. Красавчик просто. Все, короче, я в свою сторону. Сейчас снова чешеница какая-нибудь выпадет. О, моя. А, ребята, сегодня Так. Никита, ты где Вот. На тебе. Да. Вот, все. Каждому по три. Если вы там что-то киркали, то, подобное, мне ничего не надо. Железо. Алмазы вообще супер. Да, Раз, просто, очень, очень два. хорошо два, три, четыре. Слушай, не трогать смотри. мои алмазы. Мои, мои. Шесть алмазов, шесть алмазов. У меня восемь Слушай. алмазов даже так хорошо не начинают. Так, как короче, алмаза, алмаза. я Никите делаю кирку алмазную, себе алмазную и себе еще алмазный меч. Ты не против кирку? Слышишь, ты мне лучше ботиночки сделай алмазные. 4. Ну тогда мне только на алмазную кирку хватит. Ну пожалуйста, сделай, короче. Ладно, тогда у меня будет амазная кирка. Ты не против кирпич? А стоп, у тебя же алмазики есть еще в судучке. А у меня будет у меня шесть, тогда 8 алмазиков. Анюшка, спасай, чешуйница, чешуйница. А вот чешуйница. Слышишь, у меня это... бьет. Так у тебя же еще два алмаза лежит. Ну, это будет восемь. А если я сделаю ботиночки, хватит на одну кирку, у меня еще один алмаз останется. Либо нам по кирке, либо тебе мне кирку и тебе ботиночки. Ладно, давай мне ботиночки, потому что... Ай, чешуйница, чешуница. как будет. Ну ладно, окей. Мне вообще неплохо было пройти место для постройки, Да, хорошо, пускай они тебя убивают, только лут не просри. Че? Слушай, Лад, не хочешь мне тут помочь? Да, я тут сейчас просто уголь нашел. Сейчас я бегу, бегу, бегу. Сейчас я уже бегу, я почти, я почти добежал, я почти добежал, еще чуть-чуть, давай. Подожди, подожди. А я бегу такая вся на вдоль чебабу. Так, почти я тут еще, блину. Так, так, так. Выжимай. Опять чешуница. Сколько у тебя там чешуниц? Вот там. Без понятия. Тут где-то дальше. А я опять чешуница. Еще. Не-не-не-не-не, ну мы же договорились, никто ничего не берет. Ладно, положу обратно, ребята, вы ничего не видели. Привет. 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 Да, Может, ты так берешься чешонец? Да, не берешься. Нам надо срочно наковальня. Ты прикинь, он говорит про чешуниц, которой здесь нету. Ты наркоман. Народ, нам надо срочно наковальня. Блин, я ребят, вот это вот вы не видели. Надо копать, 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 ка, пошел -ка я Пойду копать, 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 Так. Ну, Пойду-ка я копать, с той части на Хорошо, хорошо. Ну, железную кирку надо хранить поэтому пойду каменную сделаю я трюкнусь мне каменная кирка нужна у меня сорвался какой ты живый тут недалеко от дома а я к тебе ники ты пахнулся чтобы тоже сделать а да тебе опять железо сейчас там иди сюда ну, сюда вот на. Ну. Я здесь такой. У меня уже знаешь, сколько железа одиннадцать железная руда. Положите, короче, или в мой сундук, или вообще ложите. Ну вообще положим. Да, Леня, все, всю руду, все у нас там. Леня, в печь, в печь, в печь. Ну, вообще-то, я же тут же пожелание. да дай то я положу свой и все. Мне так безопасно. Ну, это как бы вообще общее. Я знаю. Я ну, же делю. Общее, значит. Я, про... я же делюсь. Делюсь, изучиться, блядь, я тебе знаю. Я тебе ботиночки сделаю, мы делюсь железом, всем делюсь. А я, я с говной кирпич, накры... а я с обычной кирпичной буду. Так, Блин. это свое железо, тогда я здесь свое переплавлю. У меня будет уже 7 железа. Нет, сначала на нагрудник накоплю. У тебя есть дерево? Ой, я ничего не надела. Дерева у меня нету. А, вот, Кирилл, кирилл, кирилл стой, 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 Кирилл, Кирилл, иди да. сюда. Да, кирилл, да. На. Да, у нас так последний, короче. Я тебе четыре дал, потому что больше не дам. Это все-таки последнее дерево. Потому что угля вы не добыли, и как, как вам сказать? все плавится сейчас на дереве. Но. Я вообще-то угля добыл. Ну да, 51 уголь добыл и не... и не вообще ничего не блин, короче, народ, дайте-ка мне, есть кого булыжник. Быстренько три штучки под меня кинули. Кто забрал булыжник? Я так что... О, посипки. Почти стак, красавчик. Натя, на, Натя стак, и семнадцать. забери, и Эй, смотри, на. Эй, не кидайтесь в меня говно. Эй, я ему дал. Так, Натя, двадцать пять факелов, у меня двадцать четыре будет. Пипец, народ, слушайте, идите за углем или за деревом, потому что у меня сейчас все на досках Вообще-то я уже положил уголь. Там, Да. Печки. Тогда так. Да. Еще есть, так, блядь. Тогда доски верни, не знаю, мне что ли. Ой. На ну, там 16 досок, я тебя потом верну. Так, дальше. Так, вот здесь. Тихо, вот здесь надо выбрать. Чтобы быстро спускаться. Не, вот это идиотина. То есть, не трогай гравий, я сам. А -а -а. О, все. Надо ломать, чтобы мы не топались в эту фигню. Ты вообще уголь нашел и не добыл его, молодец. Короче, у меня уже 16 э, железа, и сейчас буду, короче, шмотки накрасить. Откуда ужал? Сразу скрафт 22 железа. Ого. Так сразу вам двоим по ботиночке. Не, мне я на нагрудник копил. Ты, кажется, мо пять железо взял, который на нагрудник опил. Чел, сначала по ботинкам, они самый дешевый крафт. Потом штаны. А я начинаю всегда с нагрудника. И ты Ч... вообще-то забрал мое железо. Тихо. Твоё, Здесь вс общее. Так, короче, а ты... жертвуем Никитой и у Никиты будут только ботиночки, А у тебя будут ботиночки со штанишками. Да. Никита, ты ж не против, что мы тебя немножко обделили? Mm. Все, ну вроде бы спускаться Давайте тэпайтесь конечно. Окей. Ай, блин, это Никита, то пахнет. Так, Никита, я затэпну, давай, я давай ботинки дам. Кто ботинки заберет? Давай. Так, а твои ботинки и твои штаны. А еще на тебе кирки. У меня шалмазная кирка. Да мне, тогда Никите да? На, Никита. Слушай, слушай, не срел маску, дурак, оставь ее. Каменный гадти. Тварик. Я железную потрачу. У нас железа и так не очень много, так что давай-ка лучше не надо. У меня сказать. и железный. чего ты. Все, народ, скоро, ночь, короче, не парьтесь, двери стоят, сейчас я крышу доделаю и сидите в шахте. Окей. Так, раз. О, 25 минут уже видел так. Ну, а, давайте до 30 и все, заканчиваем. ну это, это моя шахта. Умри, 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 заканчивать давай через две минуты закончим ну до <Pie> bueno, 30 я как обычно и все ладно тогда через 5 потом я зайду в браузер и буду пока выкладывать видео одну первую часть. А нет, пока не буду ничего выкладывать. Потому что надо еще склеить. Будет. Да, да, да. Ой, изумрудик. Никита, советую тебе тоже создать канал, потому что когда не очень прикольно, когда только два записывают, а третий просто так. Я имею в виду для третьего как-то не будет... Мне очень прикольно. Так, я, короче, по бокам блоки почищу. О, подожди. Очень красиво. А еще лазурит. Припьет. вообще шахта какая-то плодородная. Я шахту, да, не нашел. Или не заходите, на плодородная. Осталось минутки до конца видео. О, мне тут 10 уровень, я даже не заметил. Слышите, вы, блин. Короче, сейчас походу я не успею достроить, мне кажется. Сейчас на на нахлынет это вот все говно. Ну уже стекло, не подвези меня! А! О, же изнутри, изнутри дома буду строить. Все, не паримся. ой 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 О, еще одни алмазы. Раз алмаз, два алмаз, три алмаз, четыре алмаза, пять алмазов. Господи. Ты издеваешься? Короче, я сделаю Ники секирку, окей? Да, хорошо. А, я, я себе, вы не будете против, если я из золота, короче, себе грудочек починю? Ага, ну, окей. Стой, стой, у меня еще это. Дома один алмаз, то есть у нас шесть алмазов. Я могу тебе сделать кирку, себе меч и отдам тебе алмаз. Это народ, потом. Народ, короче, меч. крупная проблема. У меня только 13 досок осталось. Ну, я, как сами посмотрите, дом. То есть закончим уже, когда вы придете и посмотрите дом. Ага. А! Я один! Я стекла просто просрал. Ладно, давай попрощаемся, а то уже это у меня может не загрузиться, типа большое расширение бывает. Загрузится? Нормально. Не, у меня один раз не загрузилось 30-минутное. Не знаю, часовые записывались 30-минутные, нет. А, ну что ж, тогда вы оцените э, дом, который я построил в следующем видео. А, все, всем спасибо за просмотр. С вами был Сталкер. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Всем пока!